Всем привет, я прохладный. Сейчас я вам покажу, как быстро выбраться с леса. Надо просто идти по лесу и найти вот такую тачку. Сейчас мой подопечный Александр встанет вон туда, возьмет ее и повезет в гору нас быстро с рюкзаками. И мы так быстро выбираемся с леса. Да, Саня? Да. Я? Он уже даже не спорит со мной. Вот что значит курс выживания в дикой природе от прохладного. Давай, запрягайся. Давай. Поехали.